папа меня зовет просто Ника. Так как ты себя пыталась? Где твой папа? Ты что, заблудилась? Тебя зовут Женя? Значит, тебя послала моя мама. Но мою маму тоже звали Женя. Она была очень добрая и красивая. Ну, наверное, я не уверена, может быть. Тогда пошли искать папу. Просто я хотела для него гриб найти и заблудилась.